Добрый день. Мы продолжаем серию передач газеты «Фармацевтический вестник» у редакционного камина. Сегодня у нас в гостях Михаил Гетьман, вице-президент компании «Нова Медика» по фармацевтическим операциям. Добрый день, Михаил. Добрый день. Добрый день. Также Герман, с нами в студии ведущий обозреватель газеты «Фармацевтический вестник» Оксана Баранова. Михаил, вот хотелось бы немножко нетрадиционно как раз начать нашу сегодняшнюю программу вопросом. Вице-президент по фармацевтическим операциям. Что именно подразумевается под этим титулом? На нетрадиционный вопрос я нетрадиционно отвечу. Иногда меня спрашивают, проводим ли мы операции только в России или, например, в Сирии. Некоторые спрашивают, делаем ли мы операции по увеличению груди. Ответ такой, что мы, наверное, могли бы, но в нашем случае фармоперации – это то, что отличает фармацевтическую компанию от, например, мебельной компании. И так сложилось эволюционно, что фармоперации объединяют у нас R&D, регуляторные отношения, медицинские отношения, трансфер технологий, производство. И поскольку Нова Медика ведет достаточно активно инфраструктурные проекты, то мы также отвечаем за реализацию этих проектов, технологического центра и в последующем завода. Понятно. Михаил, ну вот как бы и вы, и я, и некоторые из наших зрителей на фармацевтическом рынке российском находимся, работаем с 90-х годов. Да, за это время вы прошли несколько ипостасей, несколько разных направлений, в которых работали. И все это помогает накопить определенный опыт и определенный взгляд при анализе реальной ситуации на рынке. Сравнивая, например, много за это время кризисов прошло, но, например, если сравнивать 98 год, 2008 и нынешние кризисы, в их реальном проявлении вы видите что-то общего или чем они друг от друга отличаются? И вот последний, нынешняя наша экономическая ситуация, естественно, применительная к фармацевтическому рынку. Наверное, я начал бы с того, что для меня, что я отметил в первую очередь, это то, что ситуации 14, 15, 16 годов практически не было слышно нытья со стороны отечественной отрасли. Означает ли это, что российская фарма закалилась в предыдущие десятилетия и смотрит на все с оптимизмом? В известной степени да. Потому что в 90-е годы, допустим, в 91-м году, в 98-м году, когда происходили события, которые можно отнести к кризисным, все-таки российская фарма была очень инфантильной. Мы только вышли из советской системы, Министерства медицинской промышленности, система была не настроена. У специалистов, причем прекрасных директоров заводов, совершенно не было опыта работы на свободном рынке в условиях конкуренции. Но и тогда, надо признать, российская отрасль получила преимущество от кризисов, поскольку возникли проблемы с импортом, возникли проблемы с расчетами по импорту, у людей снизилась платежеспособность, и так или иначе, но доля российского производства, она зафиксировалась. И вот то падение, драматическое падение, которое произошло в первые годы после, по сути дела, возникновения свободного рынка, оно приобрело какую-то консолидированную форму, пропорции между российскими и зарубежными препаратами. Что касается нынешней ситуации, наверное, руководители сделали выводы, они научились реагировать на подобную ситуацию и реагировать в первую очередь операционно, потому что какие-то вещи можно предвосхитить, можно зафиксировать какой-то избыток капитала в депозитах с тем, чтобы не иметь проблем с расчетами. Можно перейти на других поставщиков, по крайней мере в тех случаях, когда это возможно. Можно
предположить изменение структуры рынка и найти свое место, в том числе в том случае, если образуются какие-то новые возможности. Мне кажется, что нынешняя ситуация, ну, собственно, как и в 1998 году, скорее всего, полная рекуперация произойдет в течение 3-5 лет, то есть возврат к изначальным валютным ценам на рынке. И я не удивлюсь, если по выходу из этой ситуации российская отрасль укрепит свою долю. Но, тем не менее, сейчас, если говорить о нынешней ситуации, и бизнес не раз об этом заявлял, многие компании пересматривают свои стратегии развития. Возможно, кто-то меняет даже планы по расширению производств. Если говорить о новом медике, то в каком направлении движетесь вы, на чем сейчас сделан основной акцент в развитии? Это не только сейчас, а с самого начала, с 2012 года, с даты своего основания. Ну, по сути дела, создатели компании Анатолий Борисович Чубайс, Леонид Адольфович Меламед, Владимир Оскарович Гурдус, они изначально рассматривали этот проект как проект, связанный и нацеленный на трансфер новых технологий в Россию. При этом рассматривая эту задачу в широком контексте, от новых технологий лечения, от новых продуктов, новых разработок, и до трансфера производственных технологий, до трансфера и адаптации технологий коммерциализации, то есть в очень широком контексте. Таким образом, задача локализации для нас была приоритетной с самого начала. И мы, собственно, планомерно в течение всех этих лет эту задачу реализовывали. Если говорить о производстве, то этапным стало решение Совета директоров компании в мае прошлого года, когда было принято решение о строительстве технологического центра. В течение очень короткого периода времени, буквально за полгода, мы не только сформировали концепцию этого центра, мы осуществили рабочее проектирование этого объекта и начали реализацию этого проекта. Эта задача уже выполняется. Также в перспективе у нас строительство завода. Вероятнее всего это будет в Калужской области. И завод будет нацелен на производство стерильных лекарственных препаратов по довольно широкой госпитальной номенклатуре. И вот это, наверное, укладывается в концепцию, которая очень популярна среди, ну, в том числе руководителей, регуляторов рынка, концепция импортозамещения. Да, вот импортозамещение, всеобщая локализация, они проходят на добровольно-принудительной основе с иностранными компаниями. И вот там, как мне кажется, некий последующий шаг, наверное, гораздо более интересный, это не импортозамещение, а некая экспортная ориентированность российских производителей, разработчиков лекарственных средств. Но вот если все-таки говорить о программе импортозамещения и некоторых шагах, которые в эту сторону были сделаны, в том числе и регуляторами, и игроками рынка, подводя промежуточные итоги, так скажем, к импортозамещению, потому что все-таки уже фактически оно происходит, много что происходит, и локализуются компании, и российские, как вы сказали, компании имеют шанс очередной достаточно сильно развиться. Вот, подводя промежуточные итоги, как вы относитесь к импортозамещению, к программе, к идее? Я отношусь к этому категорически положительно по нескольким причинам. Само по себе импортозамещение – это не цель, а средство. Это рычаг для того, чтобы развить собственную отрасль промышленности. При этом не важно, какая национальность у того капитала, который будет лежать в основе тех или иных предприятий. Важно, что будут создаваться рабочие места, важно, что будет создаваться валовый национальный продукт, и таким образом это будет вносить свой вклад в общий прирост экономики страны. Если посмотреть
на перспективу, то какой можно представить себе нормальную ситуацию? Понятно, что в фармацевтике и, наверное, в особенности в фармацевтике существуют определенные критерии международного разделения труда. Это неизбежно. Неизбежно, потому что очень трудозатратные и долгосрочные исследования, очень сложные, разноречивые регуляторные процессы, разные рынки. И подчас сегодня невозможно инвестировать в разработку нового продукта, ориентируясь только на какой-то национальный рынок. Но это же имеет свои последствия и в дальнейшей программе коммерциализации. Есть продукты, общее потребление которых глобально в течение года исчисляется десятками или сотнями грамм или тысячами флаконов. Совершенно лишено смысла локализовать производство такого продукта где-то в одной стране или в разных странах. Да? То есть пусть они производятся там, где это удобно производить. В то же время та продукция, значительную долю в цене которой составляет премия за бренд, составляет премия за логистику, составляет премия за эффективность продвижения, конструкции продвижения на рынке. Такие продукты очень легко мигрируют. Их можно перевести, их производство можно перевести, сконцентрировать в той стране мира, в которой они, собственно, предназначены. То есть, иными словами, через какое-то время сложится новый баланс. В первую очередь это коснется дженериковых препаратов, это коснется препаратов с улучшенными свойствами. Но, безусловно, те продукты, которые либо находятся в период эксклюзивности, защищены патентами, либо их производство целесообразно сфокусировать в каком-то одном месте, они и дальше будут производиться там, где компания-оригинатор считает нужным их производить. Что же касается программы импортозамещения, то она имеет два аспекта на сегодняшний день. Один аспект связан с безопасностью, и этот вопрос не снимается с повестки дня, в том числе, потому что такая проблема существует, и она, как ни странно, уже начинает касаться фармы, то есть часть американских санкций затрагивают ряд фармацевтических препаратов, хотя и в резолюциях Конгресса они не обозначены как лекарственные препараты. Просто я столкнулся с этим в своей уже ежедневной практике. И я думаю, что каким-то гуманитарным организациям было бы интересно узнать, что, допустим, некоторые онкологические препараты по какой-то причине являются санкционными сегодня. Но в то же время, кстати, Бог с ними и Бог им судья. Думая о наших пациентах, мы должны подумать в том числе и о возможных негативных сценариях. Второй аспект импортозамещения как инструмент для того, чтобы зарубежные компании инвестировали и локализовались здесь, создавали свои операционные структуры, производственные структуры, в дополнение к структурам коммерческим, структурам продвижения, через правила третий лишний, через какие-то другие инструменты, инструменты поддержки, которые развивает Минпром. Это все очень важно. И, наверное, отвечая на этот вопрос, я еще хотел бы отметить, вы знаете, без какого-то, без попытки, может быть, не могу подобрать правильное слово, но вы меня поймете, Минпром действительно проделал огромную работу. И даже тот приказ по программе импортозамещения, который вышел в 2015 году, я хорошо себе представляю, какая работа за этим стоит. Даже когда, знаете, специалисты в области маркетинга видят результат этих оценок, они не понимают, какими ресурсами это было сделано. Это серьезная, большая работа, продуманная, с постановкой целей и контролем этапов.
Насколько известно, Новомедика движется как раз тоже в этом направлении, учитывая эти тренды импортозамещения, тренд локализации. Вы уже упомянули о проекте по строительству технологического центра. Да. Можно чуть подробнее, да, что вот вкладывается в это понятие, что он из себя будет представлять? Технологический центр мы строим в Технополисе Москва. Это на Волгоградском проспекте, на общей площади 1700 квадратных метров, и он будет включать в себя лаборатории лаборатории формуляции, по разработке лекарственных форм, аналитической лаборатории, измерительных методов и пилотное производство. Нам удалось запроектировать центр таким образом, что он очень сконцентрирован. Там будут представлены технологии, которые пока вообще не доступны промышленности России, очень современные. Пока, естественно, недоступны, то есть это, знаете, преимущество, оно временное. И мы, строго говоря, не рассматриваем это как какое-то конкурентное преимущество, поскольку задача технологического центра в том, чтобы создавать улучшенные продукты. Это тот приоритет нашего R&D, который утвержден в функциональной стратегии. То есть продукты как с новыми, так и с известными ингредиентами, но с измененными характеристиками биодоступности, которые делают их эффективность или безопасность, или удобство для пациента лучше. И мы считаем, что такие продукты найдут своего потребителя в здравоохранении. Технологический центр строится. Полным ходом идут строительно-монтажные работы. В третьем квартале мы открываем лабораторную часть, уже операционно. А в первом квартале 2017 года весь комплекс. В том числе технологический центр обеспечит потребности Новомедики в производстве твердых лекарственных форм до 2020 года. И отдельно от этого вы рассматриваете вопрос строительства производства, Да. возможно, в Калуге, да? Там какие-то даты уже есть примерные? Этот проект зависит от завершения нами, закрытия нами большой сделки, которую мы ведем уже почти год. Мы называем ее трансформационной, потому что эта сделка, она в известной степени изменит, да, в том числе и лицо Новомедики. Мы рассчитываем, что сможем закрыть эту сделку осенью, ранней осенью этого года, и в этом случае немедленно начнется реализация проекта строительства завода. Для чего нам нужна эта сделка? Ну, вы знаете, что довольно частой проблемой, которой встречаются инвесторы, является создание производственных мощностей без ясного понимания производственного портфеля. Да. Мы начали с другого. Мы хотим иметь полноценный производственный портфель, понимание его рыночных перспектив и инвестиции под него. То есть эта сделка, она будет предусматривать лицензирование более 20 наименований продукции. И после того, как она состоится, мы начнем инвестиционную программу. Вообще, да, это характерно для России, некая последовательность, что сначала железо и коробка покупается, Да. а потом начинает раздумывать, что же, собственно говоря, там производить и для чего и кому это нужно. И вот здесь вопрос, Михаил, который связан достаточно близко с этим, это вопрос GMP сертификации, инспектирования производства. С 2017 года все препараты, которые производятся как в России, так и за рубежом, и которые будут проходить перерегистрацию, они должны будут быть производственные площадки сертифицированные с точки зрения российского GMP. Это решение привело к некому такому расколу в фармсообществе между теми, кто считает, что это правильно и нужно и справедливо для обеспечения, в том числе, вопросов безопасности, но не национальной, а безопасности личной тех, кто принимает эти лекарства, соответственно, и тех, кто считает, что это очень сложно сделать в нынешних условиях, принимая во внимание, что большое количество площадок существует,
опыт сертификации GMP в России нашими собственными силами недостаточно наработан. Вот как вы к этому относитесь? Это справедливо, правильное решение о том, чтобы иностранцев инспектировать и сертифицировать, так же, как и российских производителей силами российского инспектората? Да. И я неизбежно возвращаюсь в период 2004-2007 год, когда была сделана первая попытка ввести инспектирование зарубежных площадок. И тогда, по завершении определенного этапа обсуждений, министр Зурабов сказал мне, что, вы знаете, вы, безусловно, правы, и идея правильная, но не своевременная. Я не изменил свою точку зрения и очень рассчитываю на то, что сейчас как раз настало время пришло, да? Когда это нужно сделать. Размышления о том, достаточно ли опыта, какими силами это будет делаться, какие проблемы будут на этом пути, они, строго говоря, от лукавого, потому что опыт не наработается, если, собственно, это не начать делать. Будут проблемы? Конечно, будут проблемы. Будут какие-то недостатки у результатов этих инспекций? Безусловно, будут. Но важно начать, потому что это запускает процесс эволюции определенных знаний, навыков, умений и, самое главное, правил. Ведь мы же знаем прекрасно, что между даже Соединенными Штатами и Европейским Союзом не существует действующего соглашения о взаимном признании инспекций. Точнее, оно было заключено, оно просуществовало без каких бы то ни было последствий в течение нескольких лет и было прекращено 3 года назад. То есть фактически так и не заработало? Так и не заработало. Сейчас в рамках трансатлантического партнерства предполагается какой-то элемент, который будет связан с насильственной гармонизацией, но мы знаем в чью пользу, понимаем в чью пользу. Тот факт, что в течение длительного времени ни один препарат иностранного производства не производился в условиях, которых мы, строго говоря, не знаем, это скорее недостаток. И вот сейчас с введением программы проверок эта проблема будет постепенно закрываться. Всегда в подобной ситуации наши визави достают одну и ту же карту, что, вы знаете, мы не сможем регистрировать, мы не сможем поставлять, и российские пациенты будут страдать. Но вы знаете, у них всего одна карта в рукаве осталась, и они ее выкладывают каждый раз. Как в той сказке Толстого про мальчика, который кричал «Волки, волки!», в конце концов уже никто, собственно, в это не верил, потому что денежки хотят все, и если хотят продавать, найдут способ. Правильно. Поэтому я поддерживаю. Но если с GMP проверками иностранных производителей все действительно более-менее ясно, они будут, они стартуют, то вопросов в отношении инспектирования производителей субстанций вот на сегодняшний момент очень много. С одной стороны, Минпромторг, который заявил, что он готов выезжать и проверять производителей субстанций. С другой стороны, появляются некие документы, которые это правило отменяют. На последней конференции профильные представители ЕЭК заявили о том, что эта норма не погружена в правила единого рынка. Как вы считаете, в чем проблема? То есть действительно ли есть опасность выезжать сейчас на проверки, понятно куда, в Китай и Индию, и наши инспекторы будут просто шокированы тем, что увидят? Я думаю, что проблема не в этом. Рано или поздно это нужно будет делать, но скорее позже, потому что невозможно все сделать одновременно. И сейчас приоритетная задача – это поставить под контроль условия производства производителей готовых лекарственных препаратов. Следующим этапом можно производить уже заглубление в поставщиков субстанций.
Но что касается рынка субстанций, он же довольно своеобразен, если посмотреть на него в глобальном контексте. Есть несколько десятков крупнейших поставщиков, которые на самом деле являются консолидаторами. То есть это не производится все на территории США или Европейского Союза или Японии. Это производится точно там же в Китае, в Индии, в каких-то других странах. И просто компании, которые поставляют эти субстанции, они берут на себя вопросы, связанные с обеспечением качества, с надлежащим оформлением досье на эти субстанции, в том числе и осуществляют инспектирование этих поставщиков в рамках программы инспектирования поставщиков. И таким образом происходит некоторое делегирование полномочий в расчете на то, что бизнес-система, которая осуществляет эти поставки, она распространяет на своих поставщиков, в том числе и элементы системы обеспечения качества. Поэтому я думаю, что через какое-то время, через несколько лет, возможно, этот вопрос будет на повестке дня, а сейчас он просто внесет некоторую сумятицу и избыточную нагрузку в условиях ограниченности ресурса. Михаил, вот в начале разговора вы упомянули, что в 90-х, в начале 94-й, 93-й, 5-й, вся российская фармотрасль, ну и производители в том числе, и директора, которые тогда из красных становились рыночными, ну, условно говоря, бегали в коротких штанишках, делали какие-то ошибки, пробы и так далее. Примерно в той же ситуации были регуляторы рынка, потому что что-то новое происходило, надо было создавать законы, подзаконные акты, постановления, принимать новые программы льготного лекарственного обеспечения, разные совершенно вещи. Это происходило в том числе до ранних 2000-х годов. Потом возникло ощущение, что рынок вроде сформировался и начал движение, и рынок, и отрасль, и вообще здравоохранение. И вот последнее время, последние пару лет, лично у меня начало возникать ощущение некой рассинхронизации в вопросе или в сфере регуляторики рынка. Возникло несколько министерств и служб, которые достаточно по-разному видят перспективы развития российского здравоохранения в области лекарственного обеспечения, развития рынка, конкуренции, взаимодействия со странами ЕАЭС. То есть можно видеть, что прямо противоположные точки зрения отражаются, что в общем неплохо, но для бизнеса это немножко сложно, потому что вплоть до последнего момента, когда утверждается тот или иной акт или закон, непонятно, как будет развиваться рынок в будущем. А инвесторы, крупный бизнес очень любит достаточно четкое представление о будущем, как это будет, какие будут правила игры, как минимум на 3 года. Мы же с вами живем в ситуации, когда даже когда принят закон, к нему потом принимаются поправки, с разных сторон на него, на применение этого закона оказываются определенные ведомственные, министерские воздействия. И, в общем, есть некая такая нестабильность. Вот для вас, как вы это видите? Или это нормальный процесс, который никогда не закончится? Я надеюсь, что это нормальный процесс, который никогда не закончится, потому что хуже нет, когда имеет место стагнация системы законодательства и регулирования. Поскольку рыночные отношения постоянно ставят новые приоритеты, они меняются, рынок эволюционирует. И если при этом не будет эволюционировать система регуляторная, то произойдет разрыв, с которым мы столкнулись в начале 2000-х, когда законодательство жило своей жизнью, рынок жил своей жизнью, а система взаимоотношений рынка и государства, она была, прям скажем, своеобразной. То, о чем вы упомянули,
в отношении того, что сегодня фармрынком в той или иной степени занимаются несколько федеральных органов исполнительной власти. Я бы даже допустил, что в этом есть какая-то рука архитектора системы. Потому что Росздравнадзор, который в свое время, как предполагалось, должен был бы выполнять роль единого регулятора, он выполнил свою функцию. И, как, в общем, да простят меня коллеги по цеху, был видоизменен, поскольку выполнил свою задачу. Передача полномочий в другие федеральные органы означает обычно начало неких коллизий, взаимного челленджа, растаскивания одеяла в разные стороны. Поскольку любой орган власти, он обладает центростремительностью. То есть вот все, что плохо держится, я забираю в свои полномочия. И так действует каждый. И в результате фактически не остается гэпов. И после этого можно сделать следующий шаг консолидации, когда уже наработается определенная методика. Потом, возможно, следующий раз консолидация. То есть как пойдет. Я со своей стороны являюсь сторонником единого органа, потому что единый орган должен в первую очередь обеспечивать единство методологии и решений. Но если мы возьмем в качестве референтного объекта, допустим, FDA, американскую, то этот орган хоть и обладает правом законодательной инициативы, но он не формирует сам себе сферу регулирования. То есть так или иначе над ним стоит Конгресс, над ним стоят исполнительные органы другие, и он действует в рамках определенных ограниченных полномочий. Сегодня, наверное, создание такого единого органа в рамках России – это менее приоритетная задача, чем подготовка системы к созданию единого органа в условиях гармонизации требований Евразийского союза. Поскольку это тема десятилетия, скажем так, какие бы сроки ни ставили, это быстро не произойдет, то, наверное, вот, собственно, мы сможем стать свидетелями этого процесса где-нибудь срок до 2022-2025 года. Ну и буквально вот, может быть, экспресс такие вопросы, да, нет, и плюс-минус. Принудительное лицензирование. Положительно относитесь, отрицательно, верите, что оно заработает или не верите? Принудительное лицензирование, такой инструмент должен быть в полномочиях органов власти. Это жупел, который постоянно будет висеть над недобросовестными правообладателями. Серый импорт, то есть несанкционированный, параллельный импорт. К серому я отношусь плохо, да. А к параллельному хорошо. Это еще один жупел, который будет висеть над недобросовестными правообладателями. Разрешение продажи лекарственных средств вне аптек? Скорее нет. Скорее нет сегодня. Потому что здесь я склонен думать, что нужно комплексно вначале поменять экономику аптечной системы. Если позволите, я отвечу чуть более широко. Допустим, вот вы едете по немецкому автобану. Как часто вы встречаете заправку? Раз на 30-50 километров. И как часто вы встречаете заправку на российском шоссе? Да каждые 500 метров, если это близко к городам. Давайте сравним доходы заправки немецкой на автобане и нашей заправки. Это порядки значений. Сегодня, когда у нас аптека куда ни повернешь, продовольственных магазинов меньше, чем аптек или аптечных пунктов, экономика каждой из них очень слабая. Там нет запаса прочности никакого. И в этой ситуации аптеки вынуждены добирать, назовем вещи своими именами, ширпотребом. Добавками, какими-то расходниками, косметикой и так далее. Что на самом деле не слишком правильно. То есть понятно, что этот ассортимент тоже должен быть в аптеке, но он не должен доминировать. Поэтому, повлияв структурно
на экономику аптечной службы, мы сможем решить вопрос о разделении этого. Сегодня, если разделять это искусственно, просто крупные торговые сети, они заберут ассортимент у аптек и оголят их совсем. А мы знаем, что, в общем, аптечный хлеб не сладок. Не самый легкий, да. Ну и последний вопрос, и тоже из экспресс-серии. Программы софинансирования, соплатежей, когда та или иная государственная организация доплачивает или покрывает часть расходов населения по рецептурным средствам, выписанным там, в рамках стандартов врачами. Как вы думаете, высока ли вероятность скорого ее запуска? И считаете ли вы, будет ли это положительным или отрицательным для российского рынка? Я предполагаю, что система соплатежей, она необходима для того, чтобы регулировать саму систему возмещения затрат и, по сути дела, рандомизировать рынок. То есть сегодня он так-то имеет очень четкую границу между out of pocket, собственными затратами пациента, между госпитальными затратами, покрываемыми АМС, и затратами системы ОНЛС, семнозологии и так далее. Если расширить, то есть расширить систему возмещения затрат пациентов, допустим, за счет ДМС, без соплатежей, без франшизы невозможно. Это концептуально. Возможно ли это на практике в сегодняшний день? Я думаю, что организационно это еще менее простая задача, чем это может показаться. Ведь даже возьмем ОСАГО, да, систему страхования, уж сколько она всего переживала, и по-прежнему несовершенно, хотя, казалось бы, а что тут сложного? Да? Система соплатежей, система страхования и смешение системы ОМС и ДМС, она на порядке сложнее, поэтому, наверное, тут должна быть программа, какой-то roadmap на много лет, с этапами, с апробациями. Попытки этого были, но мы вошли в период 2014-2016 годов, и они просто были деприоритизированы. Я думаю, что по мере успокоения, снижения турбулентности на рынке, мы к этому вернемся. Спасибо большое. Я напомню, что это была программа у редакционного камина газеты «Фармацевтический вестник». В гостях у нас был Михаил Гетман, вице-президент компании «Новомедика» по фармацевтическим операциям, и Оксана Баранова, обозреватель газеты «Фармацевтический вестник». Спасибо большое. Спасибо. Спасибо. Спасибо, коллеги. Всего хорошего. До свидания.